лови. На камеру. Потом в ютубе посмотришь. Как ты это по опыту ловил, да? Да. Вот он. О, у тебя поинтереснее экземплярчик. Где окунь? Клюй. Дуплета. Мы заступились. Нет. Хочешь сказать, я так сопротивляюсь, гну тебе удочку. Маленький. Ладно, хоть клюют. Блин, что такое? Что, лоб? Да мне с пальца соскочил. Ну, у тебя-то там крупный, можно там половить. В принципе, если там уже не взял, Давай вот так попробуем прямо кинуть. да? Вот так вот прямо. Нету? Вот он. Надо маленько сместиться туда, чтобы далеко так не кидать. Ну, вот в ту сторону. Ну, якорь просто убрать, оставить. Все. Лодка. Я сейчас пока туда-сюда выбираюсь. Ну. Ну, более-менее. Ну, в прошлый раз такой самый мелкий был. Он какой. Окунишка. Вот и ведро наполняется, слушай.
На, вот сюда вот надо кидать. Вон туда вот. Тынц. Что, сошел? У тебя хоть кто-то был. У меня никого. Надо вот где-то примерно около солнца бросать. Ну, я туда бросаю, у меня есть, а сюда кидай нету. Да? Да, вот брошу. Дальше. Сверху не бачу. Ага. Ну смотри, вот где солнце кинул. Одна была, и все, полетела. Видишь, меня там не клюет. Мне надо туда, напротив лодки кидать. Я тогда там говорю. Сейчас вот кину. Туда он. Бух. И посмотрим. Сместился. Надо, говорю, поближе туда подходить. Якорь просто убрать и все. Убери, пожалуйста, сейчас. Закинешь якорь. Вот он и есть, ориентир есть, подгребем, если что. Вот он. Вообще не понять, что такое. Вот он, добрал. Я как-то Ну, подними просто.